Доброго вечера. В эфире «Насправді» в студии Юрий Борич. Я с великим удовольствием. Представляє нашого сьогоднішнього гостя. Це конструктор-винахідник Дмитро Ніконо, засновник компанії Інтерпрайз». Пане Дмитро, вітаю у вас в нашій студії. Тема нашої сьогоднішньої програми. Вона дещо така, скажімо так, конфліктна. Хоча, можливо, це конфлікт не і вартий уваги, а можливо, це досить серйозна така ситуація. В ефірі нашої програми минулої програми, одна з минулих програм, юрист Сергій Гладкоскок, якщо не помиляюсь призвищем, вказував про наявність конфлікту між вами та заводом Комунар. Зокрема, він вказував, що все. началось с недостаточного компромисса в вопросах постачання электроэнергии. Как саме с вашей точки зрения проблемы, эта проблема возникла? А на самом деле этой проблемы нет. Что он пытался привязать к Куницкому и так далее, оно не привязывается, потому что Куницкий на выборах победил в прошлом году, а покупал я одно отделение от коммунара, которое ранее разграбил Анатолий Еременко, директор, и уничтожил банк, сбанкротирующееся отделение, которое телевизионный завод «Березка». Я покупал его с аукциона, выкупил его с аукциона, а в, в момент того, как я выкупал, они у меня прям в помещении украли, фактически украли э полторы тысячи киловатт и оставили 500. То есть они оставили резервную трансформаторную подстанцию, украли основную, а украсть ее вывести невозможно, потому что она внутри вмонтирована в здание. То есть они украли ее по документам. И тогда я обратился в фонд державного майна, который я являлся продавцом, и решил расторгнуть сделку. И тогда фонд нажал на них, и они вернули то, что они украли в процессе продажи. Ну, представьте себе, вы покупаете квартиру, а у вас в квартире вынимают всю проводку. С аукциона, ну то есть прошлые владельцы. Ну и плюс перевесили там, на это же предприятие, так как я акции выкупал, целиком телевизионного завода «Система», а оно было дочерним предприятием «Коммунар», перевесили на него 38 миллионов долгов и так далее, там не платили многие годы за землю, это, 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 это все возникло после того, как я купил. То есть мне в совокупности покупка 12 тысяч квадратных метров обошлась 2 миллиона долларов, мне надо было разместить это производство. А при этом я мог за 4 купить Магеллан, который не 12 тысяч квадратных метров и новая постройка, а не старый завод, за 4 миллиона. То есть я мог и то, и то купить абсолютно. Поэтому тут нет конфликта, тут я хотел отказаться от сделки, потому что у меня украли электрические мощности, и это уже просто пустая коробка без, электри... без электротрансформатора, электрических мощностей. Хорошо, что я их не дал просто вывести прямо с завода, они просто грабители. Давайте мы напомним нашим глядачам про що саме мова. сейчас мы пропонуємо посмотреть на ближайший сюжет, а потом вернемся к в студию. Завод Коммунар это там, где разрабатывалась вся электроника для советской техники. И на сегодня он просто разграблен и пустует, просто пустует. Это руины, это просто квадратные метры и руины, нет технологий, все. Дмитро Никонов, директор предприятия АвтоЕнтерпрайз, Поясню, его компания находится рядом с державною установою объединения «Коммунар». розповідає, через что виник конфликт между ним и руководством завода. Суть в том, что вот в этом здании внутри вмонтирована трансформаторная подстанция и электроприемник в 6-10 тысяч вольт, который принадлежал этому комплексу, телевизионному заводу система И этот трансформатор В момент покупки аукциона знання просто був выведен і 2% здания здання просто было фактично украдено. Дмитро Ніконов підкреслює, дві підстанції на території його підприємства за документами належать заводу Комунар. Ще одна причина конфлікту між керівниками підприємств дорога, яка проходить через завод. И перекрывают будівлі прилегли до комунару. Як возражений Ніконов, відкриття трассы прух по улице тяжелярде. Ну люди стоят в пробке по часу, по полтора. скоро не могут проехать. Первое чего я добился это того, чтобы скорая могла проезжать. Там и полиция, и пожарные. Второе я хотел добиться, чтобы люди могли проехать. Но на тот момент год назад я не знал, что эти товарищи хранят там всю неучтенку, то есть то, что они украли, вывозится через гараж. Это их там гараж, там несколько сараев и дорога. Ранее юрист завода об'єднання «Коммунар» Сергей Гладкоскок зазначал, что до смены власти компания «Автоэнтерпрайз» мала борги по заработной плате и не вела активную деятельность. Дмитро Никонов заперечує такое твердження та и, наоборот, называет «Коммунар» сбытковым предприятием. Гладкоскок может сказать все, что угодно, но сам факт, что у нас... Никогда не было, во-первых, задолженности и не будет. Какие задолженности по зарплатам могут быть ну, у людей, которые инвестируют деньги? Вот фактически в таком состоянии я приобрел этот завод, который телевизионный завод «Березки», который производил и до этого руководил этим заводом и довел его до этого уныния, текущий директор «Коммунара». Підприємство АвтоЕнтерпрайз працює з січня 2014 року. Компанія пропонує великий асортимент та спектр послуг по електромобілям, а також займається розробкою міського електротранспорту та іншого електричного обладнання. Ми знову повертаємося до студії. Насправді, у нас в гостях конструктор-винахідник метро Ніконов, засновник компанії «Автоінтерпрайз». Ми на початку програми говорили про те, що ви придбали науково-виробнича підприємство система і були певні проблеми, тому що, в принципі, ви. Коли ви заявку робили на придбання, ви хотіли придбати е, потужності, в ну добре, брати участь у цілісний майновий комплекс. Так, цілий майновий комплекс, щоб він був готовий до виробництва над тим е, продукцією, ну, якою готовий, ви… Готовий сложно його назвати, тому що ну, там. Ну, принаймні, комунікації повинні комунікації, бути да. там да. під'єднані. І виникла ситуація, що ну, в принципі... я хотів повернути, тому що вони ну, фактично украли в процесі продажу. Якийсь, По документам якийсь, только. Дивиться, вы побачили, якийсь, ваша точки Зоура злочин, так? зловживание. Вы обратились ну, я, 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 до я просто суду. Прошел, я пошел к тому, кто продавал, а это фонд Держмайна, государство само продавало. И сказал, я хочу вернуть. Данная покупка при краже не имеет смысла. Я пойду и куплю другое. У меня есть деньги, я инвестор, у меня деньги, которые привлечены из США. Все. Вопрос закрыт. Ну, так, чим, таким чином ця ситуація Ні, вирішилася? Фонд Держмайна заставив їх документи анулювати, які украдені були в процесі продажу. Да, а і, борги, а які отдали. були потім переведені, вони залишилися? вони перекинули, і мені прийшлося їх оплачувати. Я Час... б чому, чому про, про, борги згадав, тому що пан Гладка знову ж таки зазначав, що поки Олександр Куницький не був депутатом, у Автоентерпрайз були величезні борги ну, заробітні Ні, ніяких плати. Ніяких долгів ніколи не було. Якщо Автоентерпрайз покупає і вкладає мільйони доларів в инфраструктуру Украины, вы же видите, зарядные станции электромобилей в Харькове, мы вложили, мы в неделю вкладываем полмиллиона долларов. О каких долгах? У них оборот коммунаров всего столько, сколько у нас оборот в неделю нашей компании. Ну, это какие долги, о чем он говорит? Ну, это просто сказать ради того, чтобы сказать. За это можно на него подавать в суд. Ну так вы собираетесь подавать это суду, суд, потому что... Тут ситуация зашла... Сейчас вы здесь, вот, вот, виднос, в этом нашем эфире, но все-таки треба крапку ставить. Так, в чем проблема? Крапку ставят в этом вопросе следствие, потому что на сегодня возбуждены уголовные дела по их хищениям, по их всем проделкам, а там их очень много, очень много, и вы это знаете. Я быстро, я просто не знаю, может, там знают по органы, и до то в этом... В органы знают, и там все просто очень... Раньше это телевизионный судьба застала и поймала Анатолия Еременко, а гладкоскок встрял, это просто это ОПЗЖ, которая Юрий Бойко, Райнин и гладкоскок. Они просто взялись крышевать воровство на этом заводе. А его надо прекращать. Інакше, ну як по-другому, зачем ми якщо тогда детальніше це дивіться, ви назвали що назвали пана Юрія Бойка, це лідер фракції опозиційна платформа з життя пана раніна. Це колишнього показати непосредственно документи. Какую ну, можете? Да. Тобто, а яким чином ви пов'язуєте цих е людей між собою? Я їх о них, узнав тільки сьогодні. Когда они начали э, влазить в звонить областному прокурору и так далее в расследование. То есть, они начали говорить: ребят, сдуйте то паруса, то мы тиск, тут прикуриваем. Да. Здесь на правоохранение органы. Да. А, они четко говорят: мы тут прикуриваем. Это их слова. То есть, ну они же не понимают головой своей, что их еще и записывают, когда они звонят и начинают наезжать. Так вот, уже все поздно. Ну, все, вы попались, товарищи. То есть, на сегодня спокойно ждем. Просто того, как следственные органы... Ну, вы представьте себе ситуацию. Э -э люди приходят, работники, и говорят, мы не хотим... Вот э -э энергетик приходит и говорит, меня заставляют подписывать акты, там, где электричество за наличку Анатолия Еременко вместе с этим... Гладкоскоком Забирают деньги в наличке А мы не производим ничего Мы стоим, у нас 25 тысяч человек было А сейчас э, работников полтысячи А тысяча аппарата управленческого ну, Люди уходят каждый день Там люди уходят, каждый день увольняются Три дня в неделю завод работает Они просто его дограбят сейчас И бросят И вот это вот тематика всех этих старых э, негодяев Которые забрались туда Питання щодо електроенергії, на электроэнергии питання, воно вичерпано? Ні, воно вирішено. два роки назад, ще до ще до того, як Зеленський, або хтось то став президентом, або Куницький став депутатом, оно було вирішено сразу. Либо да, я возвращаю то, що мені продали і украли в процесі, возможность обеспечивать электроснабжение, коммуникации, либо возвращайте мне просто то, что у меня украли. Все, на этом тема была закрыта, это они придумали, то есть им на ходу надо что-то придумывать, что не их ловят на воровстве, а что вот кто-то на них давит. Да зачем мне на них давить, если у меня работники получают один работник, столько сколько у них целый цех получает. У меня работники получают от 12 тысяч гривен до 150 зарплаты. Это, ну как, как о чому говорить? Інше питання, про яке також лунало в цій студії з іншими гостями, це стосується дороги через територію комунар. От на вашу думку, чим вона може бути корисна громаді? А, і чому так це питання є принциповим для вас? І чому ж пан Латкасков та керниса комунару ось негативно? Так ну про це питання не лише Це коротко і понятно, це цікаво. А когда э, Александр Куницкий стал депутатом, к нам начали обращаться люди и говорят: вот через коммунар есть, вот, вот они загородили, вот у них тут гараж, они еще загородили территорию, улицу называется второй саперный переулок. И там трехполосное движение, которое э, разгрузит не через дома частные ехать, фактически по Жилярде, а трехполосная есть э, дорога, которую они закрыли. Они закрыли, а закрыли почему? Я только вот неделю назад, это, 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 просто взрыв. Представляете себе, вот они воруют. Мне приходят, говорят, как помощник какого народного депутата, где воруют. Мы пишем запрос, возбуждается уголовное дело. Они там, приходит аудит, они не пускают аудит. Берется на следственные действия, на обыск. В одну дверь им ломают замок, что они говорят, нет ключей, а в другую они выезжают. То есть они там сделали гараж, и отдельный выезд на две стороны, и они текают в другую сторону, всегда воруют. То есть они, если вдруг их будут ловить, вы, это, это... Вы кажете, что они крадут. Раньше. Что самое они крадут? Рассказываю. Я, я, Во-первых, я не знал, что там хранится все наворованное, поэтому они так борются за, ну, за отрезочек, которые они загородили. Непонятно. Они перегородили район, чтобы можно было уехать. Пробка же всегда там стоит. В любую из сторон, как раз они вечером делают эти воровские выезды. Что они воруют? Смотрите, какая ситуация. А, у Анатолия Еременко он работал на том за ирония судьбы, что его догнала, догнала судьба. То есть он разграбил завод телевизионного «Березка». Те бабушки, дедушки, все помнят, что на Героев Труда можно было купить новый телевизор «Березка» за наличные деньги, и это выглядело странно. Но когда, если у кого-то остался телевизор «Березка», загляните вовнутрь, у вас будет внутри он поцарапан отверткой, именно корпусов внутри. Что это значило? Анатолий Еременко, чтобы разграблять завод, но ну он просто э, массивом разграбления, он придумал схему. Царапать внутри телевизор и продавать его э, там за 10% от стоимости, типа как списанный, не, брак при производстве. А затем его дороже, чем он номинально номинале стоил, так как были очереди, продавать на Героев Труда на радиорынке. Просто за полные деньги за кэш. Но, же ситуация давно дней. Совершенно верно. Но у меня остались документы Я с понимаю. этого подхода. Что они сегодня, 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 сегодня рассказывай, для, для, для чего Шо я это рассказываю? Интерес в чем, для чего я это рассказываю? Короче, а, сейчас у них тематика такая же. Приходят ко мне некоторые люди, я сейчас их не буду раскрывать, они в уголовном деле, потом угу. будут раскрыты их показания. Приходят люди и говорят... У нас ситуация, Толя грабил сначала березку, а теперь грабит этот. Как грабит? Они производят прибор на мотор СИЧ размером с вот этот э, э, стульчик там, допустим, и стоит он там э, определенные деньги, там 90 тысяч долларов, если перевести, то есть он там 2 миллиона гривен плюс-минус стоит. Какая ситуация? Себестоимость его есть, производство, есть на нем множество деталей. То, что они разработки делают все, наливак и забирают наличкой вместо того чтобы дорабатывать свой продукт вот. ситуация какая э -э они новые приборы ломают то есть обрывают несколько проводков увозят этот прибор э отдают заказчику заказчик возвращает по гарантии и потом они э толь Анатолий вместе с Гладкоскоком что делают они берут без тендера, без ничего. Закупают еще раз на него детали типа гарантийный ремонт сделать. То есть, представьте себе, на Мотор Сич, на вертолетный двигатель э, приехал прибор на коммунаре собранный, космическая отрасль, и все круто. Вроде прибор приехал, не работает. Все приборы с рекламацией. На сейчас приехало 12 приборов, приехал генеральный конструктор Мотор Сичи и говорит, хочу встретиться с директором. А директор от него бегает То есть Мотор Сичи схемы не она же. Нет, нет також... в этой схеме нет, они жертвы. У них гоняют туда-сюда прибор, без которого компьютер, без которого не может управляться мотор, форсунки, системы контроля давления, температуры. То есть менеджмент мотор, Сич мотор Сичи такой же бурный стаици, да, Приезжает главный сегодня. конструктор. Вот представьте себе ситуации приезжает главный конструктор э приезжает э аудит все приехали все пытаются разобраться что происходит с заводом потому что мы же начали писать что они пытаются разворовать завод и директор тут прячется от э главного конструктора мотор это твой последний клиент последний у тебя ничего больше не осталось ты уже все разворовал так они ломают новые приборы приезжают приборы по сути Припают назад проводки, люди оформляют акты, и они говорят: мы не хотим сесть в тюрьму, приходят. И приходят, дают показания. Отрывают проводки, потом припают назад проводки, завозят по схемам э, без тендера а детали. И когда они боятся, что их накроют, детали такие заезжают. А да, что которые... за, Сейчас что секунду, так. которые не используются. Теперь же их надо как-то увезти с завода. А вот вывозятся они как раз через тот гараж. Короче, где я хотел открыть дорогу? Да я, блин, не знал, что они там боровские схемы крутят. Это уже после того, как Кипиш поднялся, пришли люди, которые уже уволяются. Что саме за детали и какие рынки деталі? Если вы говорите про то, что один замовник мотор Сизлович. А зачем залишился? вам рынок сбудут? Я вам сейчас все расскажу. Вы же дальше продолжаете эти приборы делать. Ну, мама. Ну, я же не знаю. Смотрите, Смотрите, Продолжу, на, на месте Моторсече, может быть, за небу заговорили спипрачет с этими заводом. Сейчас я вам расскажу. Вы дальше продолжаете делать эти приборы. Значит, вам эти детали могут пригодиться, правильно? Вы вывозите аккуратненько то, что типа по гарантии завезли, покупаете обратно через фирмы прокладки и завозите еще раз одно и то же в завод. То есть вы по кругу продаете, то есть два комплекта, то есть удваиваете ценник, не говоря о том, что накрутка идет. Мне интересно, на что это моторсичи, а мотор обратились до прокуратуры, или обратились до суда, или что, на Я подрядник. вам объясняю, на, к нам э, генеральный конструктор пишет мне на почту э, на инфопочту прошу вас дмитрий помочь в ситуации у нас сейчас идет 20 до помощника народного да, депутата до меня когда поможете они не могут ничего сделать то есть есть люди идейные инженеры которые борются за то чтобы все это еще осталось существовать во первых они ни черта не дорабатывают уже сколько лет имея конструкторское бюро и имея бюро, бюро разработки электроники они люди во первых самые такие ну востребованные ушли у нас много много людей уже работает из коммунара, из авиазавода. Они просто там в шоке. Они, если их призвать сюда, в студию, они со слезами вам будут рассказывать, что там происходит. Со слезами. А эти чудесные хозяйственники обелечивают заводы. Да если не можем рулить, продать пусть частный инвестор зайдет. Мне не нужен этот Коммунар завод. Коммунар входит вот так. до ДК Укрбронпром? Все. Нет, Нет, он, он не является космическим агентством, подразделением в космическом агентстве. Ситуация какая, что директорат космического агентства в этих схемах не участвует. Вот прикол в том, что верхушка не участвует, то есть вести наверх не надо, они теперь оп, они теперь носят через там, ОПЖС, э -э, еще что-то. То есть, они нашли себе политических защитников, типа, как бы в этом... Да это бред! Да что это происходит? Какие обсяг, смотрите, у этих кредитов, если, ну, я понимаю, еще пораховать это процентов, я не, легко Как Если в долларах або в гривнях? В гривнах ну? 200 миллионов в год. Норм? Ну, я ж не знаю, может... Не, у них 284 оборота, из этого 200 они воруют. Классно? Вот так мы и живем. На электроэнергии, на постоянных оборотах. Криминальные Поэтому, справы сегодня вони порушены. Они открыты, и мы надеемся, что в течение недели э все будет расследовано. Потому что, смотрите, это же не так просто. Нужно поднять фирмы прокладки, выявить, что фирмы прокладки работают исключительно на коммунар, чтобы понять, что это прокладка следователю, чтобы вписать это в обвинительный акт. Затем... Взять все возвраты, допросить людей, которые участвовали в схемах, допросить их по кругу, чтобы они могли э, сдаться таки все-таки а страшно людям. Потому что они боятся, что они будут виноваты. Они подписывали. Вы сказали, а Анатоли, что Еременька тиск здеснюется певными особами на правоохранительные органы. Юрий Бойко, а... Юрий Бойко, Юрий Бойко. Шмыгалю звонит премьер-министру и говорит, я там тебе запрос отправил, пожалуйста, там этот сам, это моя тема, пусть оттуда, типа, Куницкий и Никонов отвалят, смотри, какие герои, типа, защищают родину, им больше всем надо. Что происходит вообще в этой стране? Кто здесь вообще власть сейчас? А потом говорят, у партии власти пустота. А почему. Ну, якщо прем'єру-міністр дзвонить одна з відомих политиків, керівник фракції, а, ну як повозчиваю, за... керів... ну, я не знал, Франці... ну фракції опозиційний блок за життя. Ну, Вы там не только сегодня сказали, Лід... що это областян. Добре, Бой. ну вы переконані, що дійсно да, прем'єр-міністра є... прем'єр-міністра України Шмигаля в всем питании. У меня есть не... у меня есть все запросы и вся ситуация. А шмыгаль говорит четко слушайте, ребят, а, я не понимаю, что происходит. Мне надо разобраться. Ну, то есть чоловік не розуміє, у нього тисяча задач, він не помічають. Ми що це розуміємо. Для мене для податків важливо те, що розбиратися з цим не повинні роками. То, що ви, якщо ви говорите про те, що 200 мільйонів крадеться, то що вони можуть розбиратися це і два, і 3, 4 роки. Тобто, а... скока будуть заносити, на і будуть розбиратися. Питання у нас часу Всі залишається небагато. Було ще зазначено в, в, в тій програмі з тима гостями, так, що ви претендували на посаду директор комунарного навіть Заяву про призначение, после чего заяву на призначение поставил Сергей Лоткоскок про коммуналку. Рассказывал, это, это чистый это? прикол. Uh, приехал три, тогдашний, хвилины. три хвилины. Тогдашний министр Милована приехал этот самый, посмотрел на коммунар, людей, увидел все уныние, тоска и печаль. При, при, зашел рядом, соседнее посмотреть, что такое этот самый. И говорит: чуваки, я в Эпле был. У вас тут в некоторых местах прикольнее, где вы уже сделали, у вас молодые разработчики у вас горят глаза вы номер один технология по зарядным станциям вы это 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 честь вам и хвала помогите этот самый помогите нагрузить коммунар заказами прошу вас отлив пластика когда-то я был там на практике и этот, когда в Хире учился, там этот цех, где пластик лили, там жара стояла, надо было в трусах заходить. А сейчас холодина он стоит мертвый. Его умертвили эти товарищи. Да лейте от совочка, дают, да, не знаю, до да розеточки, что угодно, но лейте, не должно стоять территория. Ну, им это все равно. И ситуация какая? Что э, приехал Милованов. Посмотрел на это все безобразие, как министр тогда, потом поменяли кабинет министров, и он сказал, не хочу, ничего не меняется, воры на месте сидят в красные директора и так далее. А Милованов говорит, слушай, ну давай я его хоть трухану, Дим, пожалуйста, напиши заявление, он мне рассказывает, что без него завод умрет. Он говорит, напиши, чтобы он чуть-чуть э, потрусился, напиши заявление, я его никуда заряжать не буду. То -то заявлен, это чисто, чтобы было. фотку отправить и потроллить этого директора, чтобы он оживился и начал работать, потому что он даже не хочет слышать ни Моторсич, никого, но он обалдел реально. И министр ничего не мог сделать с этим. То есть это был троллинг директора, я ни в коем случае... Вот просто заявляю публично, не желаю стать директором предприятия, которое, ну, оно мертвое. И зачем мне становиться директором? Я себе могу построить у меня полмиллиона евро в месяц доходность. Если я могу новый завод построить, я свой еще не весь реконструировал, у меня есть еще где развлекаться. Я строю Apple в Харькове. И остальное вопрос. прогноз вашей ситуации, каким чином эта ситуация, конфликтная ситуация на вокруг коммунара будет решена, чи криминальные справы закончатся вироками, или доведут справу до суду? Абсолютно верно, закончатся выруками, и справа до суда будет доведена. И если, я четко заявляю, это уже слова правоохранителей если Анатолий Еременко продолжит активные хищения, которые он сейчас делает с завода, вывозя даже э -э Внутри они вывозят цвет мед, который, блин, управлял до этого орбитальной станцией. Да они в своем уме, это же историческая ценность. Сделайте как в Кеннеди-центре, сделайте, чтобы оно все зажигалось. Люди приходили как в музей смотрели, да зачем вы разворовываете на цвет мед? Это ну просто негодяй, там костюм Леонова лежит внутри. Леонова, в котрому открытый космос, виходіл, пане Дмитро. Час вичерпаний. Я думаю, що глядачі вони більш широко зрозуміли ситуацію. Уже з ваших вуст. Також ми пропонуємо всім тим, чим прізвища лунала сьогодні в програмі, прийти в студію і розповісти свою версію подій. У нас в гостях був конструктор-винахідник Дмитро Ніконов, засновник компанії Автоінтерпрайз. До побачення на все добре.